Сейчас мелко нарубили и добавляем 150 крахмала картофельного. Добавляем тростниковый сахар. Ну, можно и обычный. И пьем. Тесто делим на 2 части. Когда раскатали мы тесто, ложим мы панировочные сухари. Делаем вторую часть и делаем отверстие любое. У меня звездочки. Оставшиеся звездочки выкладываем их на пирог и смазываем маслом. Убираем на расстойку на минут 40. Убираем на 35 минут на 180 градусов. Вот такой у нас получился пирог.